Три з половиною місяці Валентин Казаков відстоював у судах свої права обіймати посаду мера після незаконного рішення про усунення, яке прийняла сесія міської ради 16 лютого. 31 травня Донецький апеляційний суд виніс рішення про негайне поновлення Валентина Казакова на посаді міського голови. І вже 1 червня він повернувся до свого кабінету. Разом з мером прийшли співробітники відділу примусового виконання рішень управління державної виконавчої служби. Вони мають переконатися у тому, що постанова суду виконується і ніхто цьому не. Перешкоджає міський голова підписує розпорядження про своє поновлення, і тільки з копією на руках представники виконавчої служби йдуть. Валентин Казаков просить відділ кадрів принести ще одне розпорядження, підписане секретарем Пригебою 30 травня, про начебто звільнення Казакова. Адвокат Ігор Слєсарів називає таке рішення не інакше як агонією. Секретарь городского совета, каким себя считает Григорий Валентинович, хотя согласно решению суда он назначен незаконно, не имеет таких полномочий увольнять городского голову, потому что исключительные полномочия только у городского совета на сессиях городского совета. Во-вторых, как можно уволить человека 30 мая, если человек был уволенный 16 февраля? Потому что по закону, и это решение суда вчерашнее операционное подтвердило, что э, э, Валентин Васильевич Казаков был уволен на основании решения Северного городского суда 16 февраля. То есть не восстанавливая в должности, опять уволен человек, уволен. Агония э, Григория Пригебы, он понимает, что это конец его и политической карьеры, и я думаю, что в ближайшее время будут и уголовные дела направлены в суд, он будет привлечен к уголовной ответственности, дошла уже до, до такого... Э, сумасшедшего решения, как уже самолично, само самовольно, он принимает решение об увольнении городского головы. Но ну, Это просто уже до такой степени смешно, что уже он на себя взял такие полномочия. Очень хочется увидеть э, это распоряжение. Я думаю, нам сейчас отдел кадров принесет его. Мы сразу же, я думаю, вы своим решением его отмените. И мы это решение сразу же отнесем к следователю по факту захвата власти, который подтверждает очередные э, злоупотребления и превышение своих полномочий со стороны Григория Приемы. Тут і Пригеба не заберився з привітаннями. Каже, мер має вирішувати питання про звільнення з відділом кадрів. Поздравляю з виходом вас. Рішення суду ми виконуємо. Ну, я знаю, особливо ваше розпорядження вчорашнє. Ну, я розумію, це продиктовано було якими-то Продиктовано, Ну, продиктовано, але ви ж відсутствували три місяці. Ну, так, так. Ви відсутствували на основі вашого. Ви боліли. Я вийшов сьогодні на роботу. Всі ну, ну, подам поэтому... поэтому... Після залагодження усіх паперових справ Валентин Казаков почне вирішувати суто господарське. Ніяких політичних заяв не робить. Каже зараз, головне інше. Проблем ще багато. Я думаю, що перше нам потрібно помочь, всячески помочь Азоту по пуску. Що для этого нужно буде зробити? Я сьогодні. постараюсь попасть к губернатору и, так сказать, предложить свои услуги, не только свои, а всей городской громады, потому что пуск азота – это, наверное, сегодня самая актуальная вещь, которая только есть. И собственники выражают обеспокоенность, так сказать, всеми этими процессами и так далее. Здесь нужно просто помогать предприятиям. Второе – это нужно определиться по проблемам ТЭЦа. Серьезнейшее тоже положение. Насколько я знаю, еще не приступили ни к каким работам по подготовке к осенне-зимнему периоду, непонятно, где будет браться газ и так далее, это, наверное, вторая самая большая, так сказать, проблема, ну и так далее, все остальное – это уже текущая работа, связанная с, и с подготовкой к зиме, нужно уже начинать работы.